Владимиру Гасуева, в честь вас звонят колокола. Вставай, страна огромная, и головы склони. Парад идут колоннами участники войны. Сквозь время быстротечное редеют их ряды. Найдем слова сердечные для вас мы в эти дни. Ведь миру доказали вы, народ непобедим. Хвала и честь воителям, дожившим до седин. Вновь память возвращает нас в тот 45-й год. Пред павшими склоняется моей страны народ. За тех, кто пал за родину, колокола звонят, как будто парни ожили и с нами говорят. Забьется сердце трепетно у вечного огня. Да будут жить без времени героев имена. Вставай, страна огромная, и головы склони. Парад идут колоннами участники войны. С победой поздравляем всех! Героям всем салют! Пусть взрыв